Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Bindavana Manohara Vāñcā kalpaturvasya kipāsindu bhavacha Patitānaṁ pāvunebhya vaiṣṇavebhyo namo namaha Mukhaṁ karoti vācālaṁ paṅgum laṅhaitagirim Yat kipātam ahaṁ vande paramānanda madhavam Vṛndāvai tulsidevvai piyāvai keśava sacha Snabhakti Pade Devi Sattvatvai Namo Namah Narayana Namaskritta Naranchaiva Narottamam Deving Saraswating Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagodvarana Deyam Sada Paribhavagna Bhavishtaduham Tethas Padam Siva Virinchenutam Saranyam Vetatiham Panotopal Bhavadiputam Bande Mahapurushate Charunarvindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chataya Vispurajita Kemapikabhavadushvadarsh Purna Nuragura Sasagura Saramurti Saradhikamai Kada Kipam Karas Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Ajanulambita Bhujau Kanuka Bodhato Sankirtanai Kapitaro Kamala Ayatakshu Vishambaro Dijabaro Jugadharma Palo Bande Jagat Priyakaro Karuna Bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavan Rupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tabam Bhagam Narayano Priyamanango Madapaharam Varanasi Purapati Bhajavi Sanatham Vagi Sajusha Badane Lakshmir Yasacha Bhakshasi Yasyasthi Hidaya Sambhit Tvam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Tadeva Ramam Ruchiram Navam Navam Tadeva Sashyad Manaso Mahasamam
Tadeva Sokarana Vasosanam Ninam Jaduttama Sroka Jaso Anugihati Tadeva Ramam Ruchiram Navam Navam Tadeva Shashadamanuso Mahasavam Tadeva Sokarana Vasosanam Ninam Jaduttama Sroka Jaso Anugihati Gauriya Goshtipati Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Парамамса Джагадгуру Пад, Парамамса Джагадгуру сказал, когда любовь и раздоры случаются для одной единственной цели Кришна Севы, тогда мы этому выражаем наши поклоны. Гауди Гоштипати Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада сказал, когда раздоры и любовь, они происходят, случаются для единственной цели Кришна Севы, тогда в этом нет никаких проблем. Мы выражаем наше почтение этим раздорам. Но в материальном мире мы постоянно ссоримся, постоянно люди ругаются. И в этом случае это очень что-то такое неприличное, непристойное. Мы не можем это сравнивать. Вот эту вот ревность, апракриту, трансцендентную Шримати Радарани, Чандравали, мы не можем сравнивать с нашим случаем, потому что их ревность, она нематериальная. Мы знаем, что Бхагавад-дхарма, она основывается на вот этом вот пункте, на этом моменте нирмацаранам, то есть обязательно не должно быть никакой зависти. Бхагавад-дхарма основывается на этом моменте. Мы не имеем права обладать, ну то есть завидовать. Но в материальном мире все завидуют, и зависть, она очень опасна. И я вам уже сказал, что Бхагавад-дхарма, она только лишь для тех, кто парамахамсы. Шримад Бхагаватам — это не сокровище всех и каждого, что каждый может делать, что ему вздумается. Конечно же, Бхагавад-дхарма, она для всех душ, для всех атм. Когда они обнаружат свою настоящую сварупу, тогда они смогут поистине следовать Бхагавад-дхарме, но не все могут следовать Бхагавад-дхарме. Прабхупада, он неоднократно сказал, что с того момента, когда майявади стали присоединяться к Гаудия Самаджу, ну, то есть к сообществу вайшнавов, с этого момента начались все проблемы, потому что у майявади нет веры в гуру вайшнава. Они не верят в Махапрасад, в Наму, Даму. И если они и имеют какую-то веру, то это всего лишь, ну, то есть какой-то процент. Мы сейчас обсуждаем, мы совершаем сравнительный анализ. Я вам 2-3 дня рассказываю о разных видах бхакти, то есть привожу сравнение. У Прахлад Махараджа одно настроение, у Шанкар Бхагавана другое и так далее. То есть все они обладают бхакти, но их настроение, оно не может быть сравнено с настроением в Раджаваси, потому что в Раджаваси они обладают спонтанной любовью, естественной любовью. Написано в Чайтанья Чаритамрите. Гурупад Падма, он говорил об этом постоянно. Их любовь, она естественная, она спонтанная. Они обладают спонтанной любовью к Кришне. И Кришна также, его любовь, она спонтанна. И мы можем применить эту формулу
повсюду, то есть то, что Кришна, Он отплачивает Своим преданным, вот из Бхагавад-гиты эта шлока. Но во Вриндаване эта шлока не работает. Он не может отплатить гопи. И вот я обсуждал разные настроения разных преданных. И в общем, мы знаем, чтобы получить према-бхакти, чтобы достигнуть према-бхакти, нужно пройти какие-то стадии. Мы не можем прыгнуть и получить прему или стать гопи. Бхактинот Такур пишет в Бхаджан-рагасе: вы не желаете вскарабкаться на дерево, и вы хотите с земли получить все вот эти вот созревшие плоды. Нужно следовать постепенному продвижению. То есть нужно получать повышение за повышением. И существует процесс. И после чего мы доходим до премы. И если кто-то хочет прыгнуть, мы желаем зрелости. Без зрелости мы не можем ничего достигнуть. Если мы не зрелые, но мы прыгаем как обезьяны, то мы ничего не получим. И что уж тут говорить о благе, мы можем спуститься вниз, можем деградировать. Кеша Мараш пишет, Ваман Госвами Мараш пишет, такие люди, кто прыгают, они никогда не получат према бхакти. Даже если према бхакти их где-то ожидала, то из-за их неправильного поведения, то есть они захотели пройти, чтобы установить себя как Рупануга Бхакти, Бхагаван откажется от таких личностей. То есть они не только не продвинутся, но и вниз падут. Гона означает общий вид премы. То есть многие преданные обладают премой, но у кого-то это гона, это общая према. Но в случае гопи их према, она особенная. В Раджавасе обладают особой премой. Это нечто абсолютное, и их према, она не может быть сравнена с премой других преданных. Бхагаван, Он такой милостивый, и вчера я вам сказал об этом, Он даже Путани, она была настолько жестока. Тем не менее, Бхагаван решил дать ей положение, ну, практически как матери, кормящей матери. Вчера Бабаджи объяснял этот концепт. То есть она хотела убить Балгопала, но Бхагаван подумал таким образом, по крайней мере, она хотела мне дать молока. То есть я дам ей вот это вот положение. И если у нас нет вдохновения, как мы можем продвигаться в Бхагавад-бхаджане? Мы должны сначала понять, осознать абсолютные качества Кришны. Таким образом мы вдохновимся. Вчера я вам сказал о том, как Бхагаван Шри Кришна, Он рассказывал, как Акрура отвез его в Матуру вместе с Баларамой. И Кришна, Он сказал, что гопи, для них весь мир опустел в тот момент. Они не могли переносить разлуку. Они не могли переносить такого рода разлуку. После чего я вам сказал, как Бхагаван сказал. Когда я совершил Расу-лилу с гопи, Расалила для гопи, она им показалась, Расалила, она продолжалась ночь Брамы, Брама-ратри. Но гопи, они почувствовали, как будто Расалила закончилась через долю секунды.
Но когда я оставил Вриндаван, то каждая доля секунды им казалась югой. Каждая доля секунды приносила им столько много страданий, и они ощущали этот промежуток времени как целую югу. Я вам также сказал, даже муни-риши, они иногда медитируют на Брахму. Они забывают о своих телах и о всем том, что связано с их телами. Они не помнят своих имен. Они полностью поглощены в эту медитацию. Но их цель — это нечто другое. Также гопи, они забывают о своих именах. Они забывают, что в обществе люди станут их критиковать. Они забывают, что есть какие-то правила, существуют в обществе. И гопи, они нарушили все правила социума, и они ринулись служить Кришне, их не волновали никакие правила. Это их положение. Они даже не обратили внимания на какие-то законы общества. То есть они хотели всегда служить только Кришне, постоянно. Таким образом, Кришна сказал, Бхагаван сказал, Удава, Шрути означает амная, веды. В Шрути вы найдете что-то такое, что применяемо в случае материалистов. То есть шрути, они в себе заключают, все знания, и они дают разные знания в зависимости от уровня, от адикара разных людей. Но конечная цель шрути — это указать на лотосные стопы Кришны. Кришна говорит об этом, он уже это сказал. Удава, он великий преданный, несомненно. Тем не менее, Удава, он ничего не знал о Рагануга Бхакти, о Рагануга Бхаджане, то есть что там происходит во Вриндаване, он не знал об этом. То есть ему этого не хватало, этого знания. И Бхагаван, он решил его отправить во врач, чтобы он это понял. Сейчас это уже произошло. Сейчас мы обсуждаем последний момент пребывания Кришны в этом мире. Кришна сказал, Шрути, Смрити, твое личное вдохновение, все, что ты знаешь, ты оставь все это, я тебе сейчас дам такой совет, оставь все это. Я единственная опора для всех джив. Будь внимателен, то есть предайся мне, прими прибежище у моих лотосных стоп, и не нужно ни о чем думать больше. Таким образом, ты станешь бесстрашным полностью, когда ты примешь прибежище у моих лотосных стоп, ты станешь бесстрашным. Помните, это сейчас последнее. То есть последние моменты Бхагавана в этом материальном мире. Бхагаван, он собрался оставить мир, и он решил оставить Удаву в качестве ачарьи в этом материальном мире. Это вот были его последние моменты. И Удава, он уже получил этот опыт различный, и он скромно сказал, у меня нет никакой гьяны, я ничего не знаю. Бхагаван ответил, ты вот жалуешься,
таким образом, но, по правде говоря, я не могу найти даже ни одной личности, даже на райских планетах, кто бы был настолько мудр, как ты. Удава, ты жалуешься, но я-то знаю наверняка, не существует даже одной такой личности на райских планетах, которую бы я мог сравнить с тобой. Тем не менее, ты такие слова произносишь. Хорошо, это хорошо. И Бхагаван, он отправил Удаву во Врадж до этого, задолго до этого, для того, чтобы его ачарья шип, чтобы его положение ачарья, оно стало полным, чтобы у него были представления о всех видах бхакти. Поэтому Удава, перед тем, как оставить Враджадам, он стал жаловаться, выражать свою горечь. Я предлагаю мои молитвы снова и снова. Я прославляю лотосные стопы гопи. Я прославляю пыль с их лотосных стоп. Вся их деятельность, все их слова, они непосредственно связаны с Кришной. Это совершенство жизни. И они очищают три мира, все три мира, сварга, матра, патал. Таким образом, Кришна сказал, предайся мне полностью, я тебе обещаю, что ты станешь бесстрашным. Я знаю, что у тебя есть какие-то сомнения, и эти сомнения, вы можете подумать, что это сомнения обычного человека, но это не так, потому что если бы Удава не заимел эти сомнения, то есть если бы у него не было никаких сомнений, то Кришна бы, он не смог это все сказать, что он ему сказал. Прям как в случае Арджуны. Арджуна, он нервничал и говорил, «О, я думаю, что так нехорошо поступать, как же я могу так поступить?» То есть если бы Арджуна не нервничал, если бы он не был не находился на том уровне, то мы бы не получили Бхагавад-гиту. То есть и по вдохновению Бхагавана Арджуна задал столько много вопросов, и таким образом мы получили целую гиту. Но вначале, когда Арджуна, он нервничал, Бхагаван ему что-то объяснял, а Арджуна сказал такую шлоку. «Я тебе предаюсь, беру прибежище у твоих стоп». Но на практике это было не так. То есть он это сказал, что он предался. Это значит, что вот эти слова, они означают, что то, что бы ни сказал Гурудев, мы это принимаем. Парипрашна — это другой разговор. То есть иногда, чтобы подтвердить, закрепить таттва-гьяну, вы можете задавать вопросы Гурудеву. Это другой разговор. Но Арджуна, у него были сомнения всякие разные. «Почему ты так говоришь? Почему мне нужно поступать так?» Это своего рода спор. Сладкий спор. Потому что Арджуна был другом Кришны, он есть его друг. То есть и такая у него, он обладает такой природой, то есть такие отношения у него с Кришной. И когда закончилось, когда Кришна уже сказал всю гиту, в конечном итоге Арджуна произнес вот эти слова. То есть по окончании 18 главы, когда гита закончилась, и Кришна сказал вот эту шлоку, «Сарвадарма паритяджа», «Оставь все виды дармы и предайся мне». И Арджуна сейчас, он сказал, «Окей, все, что ты скажешь, я выполню это, все, что ты сказал, я это исполню». То есть и вот это его
уже предание, полное и реальное предание. То есть вопросы, они важны. Вы думаете, что Парикшит Махарадж, он глупец какой-то? Парикшит Махарадж, он получил даршан Бхагавана, находясь в утробе матери. В утробе матери он увидел Кришну, потому что Ашватама, он хотел убить его. Он запустил Брахмастру. То есть Парикшит Махарадж — это был единственный отпрыск Панча Пандавов. И Уттара, она приняла прибежище у лотосных стоп Кришны. И между делом я вам расскажу вот эту вот вещь, которая очень важна. Кто-то может думать, что «О, мы ничего не слышали о Уттаре». О ней так особо много никто даже не говорит, она не так уж и важна. Но вы не знаете, что Уттара, мать Парикшит Махараджа, она такая возвышенная, преданная, ее духовная практика была такая значимая, вы должны, как сказать, придать этому значение. Ваше внимание должно быть привлечено ее бхакти. Когда Ашватама запустил вот эту астру, и астра, брахмастра, она, в общем, полетела в сторону Парикшит Махараджа, но Уттара, она была полностью предана Кришне, то есть не то, что в тот момент, потому что так этого потребовали обстоятельства, она предалась Кришне, нет, она была предана Кришне. Тогда Уттара просто взмолилась, если Брахмастра убьет меня, у меня нет никаких проблем. Я не возражаю, но, пожалуйста, спаси нашего наследника. Это единственный наследник Пандавов. Тогда Бхагаван Шри Кришна, он вошел в утробу Уттары, и он спас Парикшит Махараджа своим с клабом. Как по-русски сказать? Он спас Парикшит Махараджа. То есть Парикшит Махарадж получил даршан Кришны. И по рождению он всегда думал, я видел Верховную Личность Бога, где он, кто он. То есть он постоянно его искал, постоянно. Уттара, ее бхакти, она особая. Как только случались какие-то проблемы в ее жизни, она сразу же обращалась к Кришне. Но Дропади, когда Душасана попытался ее раздеть в ассамблее при всех, он стал тянуть сари ее, разматывать. И Дропади, она подумала, наверное, Питама Бишма меня защитит. Он великая личность, но он не защитил. О, Андре Дритарашта скажет, по-любому скажет что-то против этого, чтобы защитить мою честь. Но Андре Дритарашта, он ничего не сказал. Но Юдхиштхира Махарадж, он захочет, он точно что-то сделает, Бхима что-то сделает. Арджуна точно, наверняка он поможет. И когда она перебрала уже всех, кого она там, на кого она рассчитывала, только после этого она приняла прибежище у Кришны. Я вам не хочу доказать, что Дропади, она, ну, как бы, не такая уж и возвышенная преданная. Нет, я вам просто объясняю разницу, что Уттара, она сразу же обращалась к Кришне. Она не ждала ни Арджуну, никого. Уттара сразу же, она всегда обращалась к Кришне, ее бхакти, оно особенное. Но никто не придает этому значения, не придает значения ее бхакти. Также Парикшит Махарадж, он задал столько вопросов. Что говорить о Парикшит Махарадже? Даже наш Адвайта Госвами. Откройте Чайтанья Бхагавату. Вы увидите, что время от времени Адвайта Госвами, он выражает всякие сомнения специально. Он Садашива. Адвайта Госвами — это Садашива. Он не отличен от Махавишну.
Но время от времени он произносил такие слова: «Если он мой Верховный Господь, он должен это доказать». И время от времени он специально это делал. Но Бхагаван, он не зашел в этот мир по приглашению Адвайта Госвами. Бхагавану пришлось прийти сюда по приглашению Адвайта Госвами, но Адвайта Госвами, он специально задавал такие вот, чтобы Гуранга Мапрабху доказал, что он Верховный Господь. Зачем он это делал? Потому что обусловленные души, они всегда полны сомнений, они никогда ни во что не могут поверить. Если они увидят что-то такое немножечко негативное по отношению к Гуру Вайшнавам, о, Гуру Дева, он занят, и сразу же у них развиваются огромные сомнения, но они не могут поверить, например, что Гуру Дев, он является лилу болезни, например. То есть большинство людей, они развивают материальные представления о Гуру Деве. В то время как мы знаем, что Гуру Вайшнавы, у них нет кармы. У Гуру Вайшнавов нет никаких результатов, то есть они не совершают деятельность, которая дает результаты, которая карму накапливает. Но люди, они думают таким образом, что таким образом они взращивают сомнения. Быть в обществе чистых гуру вайшнавов — это вообще нечто феноменальное. Очень быстро можно достигнуть Бхагавана. Если у вас есть возможность служить чистым гуру вайшнавам, как в киртане написано, «Вандамуи сабдам». То есть служить Гурудеву нужно очень внимательно. И Гурудев может помочь достичь Кришны очень легко. Если кто-то спросит, что является самым простым методом, способом, чтобы достигнуть Бхагавана, чтобы получить Бхагавана. То есть самое простое — это быть с чистыми вайшнавами и служить им. Брахма, он сказал вот эту шлоку, и даже слушание Харикатхи — это служение. То есть жить, находиться рядом с Гуру Вайшнавами и служить им, то это самый простой способ получить бхакти. А если кто-то спросит, что является самым, как попасть в ад с самым простым способом, и ответ тут такой же. Это быть с Гуру Вайшнавами и только в данном случае искать в них дефекты и недостатки. То есть таким образом кто-то может попасть в ад с большой легкостью. Таким образом, если вы проведете исследование во всем Гауди Самаджи, во всем сообществе вайшнавов за последние 200 тысяч лет, если вы поизучаете, то вы увидите, что те, кто служит гуру вайшнавам, что находится в их обществе, то есть рядом с ними находится, то они падают. Почему? В чем загвоздка? В том, что служить гуру вайшнавам в абсолютном настроении — это невозможно для всех и каждого. Если севак, он не понимает Вани Сварупу, гуру Падпадмы, если он только лишь готовит гуру деву, стирает его вещи, тогда у него могут появиться огромные проблемы. Потому что он не понимает, кто такой Гурудев. Он не осознает Вани Сварупу Гурудева. Поэтому нужно служить, нужно совершать вот эти два вида служения: Вани Сева и Вапу Сева. Вани — это учение, а Вапу — это, тело. То есть практическую какую-то севу готовить, стирать для Гурудева. И Вани Сева — это... То есть
Вапусева — это помогать Гурудеву, например, в туалет сходить, если Гурудев пожилой, да? И когда люди вот так служат Гурудеву, очень скоро они развивают материальное представление о Гурудеве и падают. Ванисева и Вапусева, они очень важны. Удавджи Махарадж. Удава, он всегда был рядом с Кришной как министр и как друг. Министр, значит, он давал советы даже. Но сейчас ситуация, она особенная. То есть по вдохновению Кришны Удава задает такие вопросы. До этого Кришна его спрашивал, задавал ему вопросы, и Удава ему отвечал. А сейчас все происходит совершенно наоборот. Удавджи Махарадж сейчас задает вопросы по вдохновению Кришны для блага всех джив во всем мире. Прям как я вам объяснил о Парикшит Махараджи. Шукадева Госвами, он стал прославлять своего ученика Парикшит Махараджа. Шукадева Госвами, он сказал, твой вопрос, он абсолютный. Шукадева Госвами, он стал прославлять Парикшит Махараджа. Твой вопрос, он превосходный, он совершенный. И сейчас я тебе дам ответ. И этот вопрос, он совершенен. Вопрос, что ты задал, он принесет благо всем дживам. И все атмавиты, они одобряют такого рода вопросы. Люди, они слушают столько всяких мирских столько слушают на мирские темы. Но Шукадева Госвами сказал, что то, что, о чем ты хочешь послушать, это нечто превосходное, и твой вопрос, он совершенный. И сейчас, по вдохновению Бхагавана Шри Кришны, Бхагаван Шри Кришна находится в нашем сердце, как Параматма. Иногда Бхагаван нас вдохновляет позитивным образом, это зависит от наших самскар. А у тех, у кого плохие самскары, они получают вдохновение негативное. Но напрямую Бхагаван этого не делает. Это через Маю, по карме. Гуранга Махапрабху, когда он... В Чайтанья-чаритамрите, если вы почитаете о Рай Рамананда Самбаде, вы слышали об этом обсуждении, там вы найдете, как Рай Махасай, он говорит... Рай Махасай, Махапрабху сказал, я очень счастлив, я, то есть Сарабхам Бхаттачарья, он меня вдохновил отправиться сюда, чтобы встретиться с великим преданным. Сарабхам Бхаттачарья, до этого он был майявади, и он сказал Махапрабху, раньше я шутил, подшучивал над Рай Раманандой, но сейчас, над его преданностью, но сейчас, по твоей милости, я осознал, кто он такой, то есть ты можешь к нему сходить. И Махапрабху сказал, наконец-таки я сейчас встретился с тобой, и моя цель, она достигла успеха, то есть... Когда я повстречался с тобой, то, что я хотел узнать, я узнал. И Рай Рамананда, он сказал, ты на самом деле обманщик, потому что ты сидишь передо мной,
и в то же самое время ты сидишь в моем сердце. Ты задаешь вопрос, и сам ты отвечаешь на него через меня. Я твой инструмент. Инструмент, он не может играть сам по себе. То есть кто-то должен взять инструмент и начать на нем играть. Рай Махасай сказал, я твой инструмент, а ты игрок, ты музыкант. Вопрос Удхавджи Махараджа, он был превосходным. И вот сейчас Бхагаван нам расскажет посредством Удхавы о сути Бхагавад-дхармы. Удхава Махарадж, он засомневался. Почему ты засомневался? Потому что ранее ты мне столько много дал советов, делай это, делай то. Иногда ты говорил о гьяна-марге, иногда о йога-марге. Иногда я слышал от тебя о карма-марге, а сейчас я просто запутался. Если я все это оставлю, если я это буду игнорировать все наставления вед, если я откажусь от всего, даже от того, что написано в ведах, тогда я буду страдать по этой причине. Я буду наказан, потому что это, об этом написано в ведах, что наши жизни должны контролироваться ведами. А сейчас ты мне говоришь оставить все. Поэтому Удхавджи сказал, и он присвоил Кришне этот титул. Йогешвареshvara. Ты не йоги. Все йоги, которые бы не существовали, ты их Ишвара. Также Шанкар, он Йогешвара. А ты Господь всех их. Ты объект поклонения для всех их, для всех них. Йогешвареshvara. У меня есть некоторые сомнения. Мой ум, он немного озабочен. Ты же мне уже посоветовал, ты мне рассказал о гьяна-йоге. Но сейчас ты мне говоришь, что мне нужно оставить все. Бхагаван, он уже сказал, постарайся выйти на достигнуть нейтрального положения и продолжать делать то, что ты делаешь. Как вот, например, предварительное наставление Кришны Арджуни. Он сказал, это твоя природа, ты кшатрия. Тебе придется сражаться. Если ты не хочешь сражаться, конечно же, Арджуна, он не какая-то обусловленная душа. Бхагаван так сказал для того, чтобы научить нас. То есть Бхагаван сказал, если ты будешь избегать сражения, тогда в любом случае материальная природа, она займет тебя в своем служении. То есть это твоя обязанность сражаться, потому что ты кшатрия, а кшатрии, они обязаны сражаться. А ты говоришь, что ты не хочешь сражаться. То есть Бхагаван, он хотел занять Арджуну в своей гунакарме. То есть в зависимости от качеств каждый должен заниматься тем, какова его природа, тем он и должен заниматься. Бхагаван сказал, я создал варнашрама-дарму, варны и разные виды дармы.
Бхагаван создал эту систему Варнашрама Дхарму. Я создал вот эти четыре варны. Необходимо было организовать общество, создать вот эту систему хорошую, рабочую. То есть, и для того, чтобы, в общем, организовать общество должным образом, я был обязан создать Варнашрама Дхарму. Во Вриндаване 60 лет назад, 50-60 лет назад, там случилась своего рода революция. Там был один политический лидер, он стал заниматься всякой ерундой. Он стал вдохновлять, провоцировать подметальщиков, дворников, то есть он их научил. Пусть пуджари из храмов, они выходят на улицы и сами подметают, а мы пойдем в храмы и будем там совершать поклонение. Но разве это возможно? Люди должны заниматься той деятельностью, которая присуща их природе. То есть вы должны понять свое положение и занять себя в соответствии с Варнашрама Дхармой. Если вы же нарушите все правила и ограничения и будете заниматься той деятельностью, что вам не предписано, тогда весь мир, он просто будет разрушен. А до сих пор столько много людей, они критикуют Экалавью. В Махабхарате описан этот случай. Они говорят, они критикуют Дроначарию, потому что Дроначария приказал ему отрезать палец. Экалавья, он медитировал на Дроначарию и получил знание военное. А Дроначарий у него спросил Дакшину отрезать палец, потому что он не давал своего согласия на то, чтобы он научился военному мастерству. Экалавья, он из низшей касты. И это очень опасная вещь. И у него было не абилаш, желание личное. Он захотел обучиться военному мастерству, как стрелять из лука. Это было его желанием личным, как шудра. Он даже не шудры был, он был очень низкого положения, ну, практически из джунглей, жестокий какой-то человек. То есть на что ему военное мастерство? Он не кшатрия. Кшатри, они... Это хорошо для кшатри. Кшатри, они обучаются этому и защищают общество. Но он решил своенравно обучиться этому мастерству. И люди, они не понимают этого, они критикуют Дроначарию. Почему он так жестоко поступил с ним? Почему он ему приказал отрезать палец? Как Дакшину. Потому что Дроначари, он хотел установить порядок в обществе, потому что если кто-то изучает знание, которое ему не положено, которым ему не положено обладать, то он может просто уничтожить всю систему. Если бедняк становится богатым внезапно, и потом он использует богатство неправильным образом. Кто-то, может быть, изучает какую-то технологию и начинает ее использовать неправильно. Эйнштейн, он расплакался, когда выкинули вот эти бомбы на Хиросиму и Нагасаки. То есть это то, для чего я это все изучаю. То есть он проводил свои исследования научные для блага общества, а не для того, чтобы вот такие вещи происходили. Удава сказал, ты мне уже сказал, постарайся занять нейтральное положение и пойми свое положение и занимайся тем, что свойственно твоей природе.
Удава — это кшатрия. Удава — кшатрия. Он из Ядувамсы, из династии Яду. Нанда Махарадж — они не кшатрия, они вайши. Нанда Махарадж — они вайши. Но Ядувамса — они кшатрия. Поэтому кшатри, они обладают соответствующей природой. И Удава сказал, ты мне уже сказал, что мне нужно понять свое положение и действовать в соответствии со своей природой. Ты мне уже сказал, что мне нужно карму совершать. Потом ты сказал, что... Ты сказал, ты мне поведал о гьяна-йоге. О, Удава, все, что ты видишь во всем этом мире, ты должен понять, что все является иллюзией, майей. И, по правде говоря, это факт. Материальный мир, он не это не совсем иллюзия. То есть я смотрю на тебя, я с тобой разговариваю. То есть как я могу сказать, что это сон? Майявади говорят, что это сон. Нет, он существует. Материальный мир, он существует. Махапрабху сказал, материальный мир, он существует, и он, то есть если бы не было материального мира, как бы обусловленные души, они, где бы они проходили наказание, получали бы наказание, обусловленные души, они находятся в тюрьме, гуру вайшнавы, они не в тюрьме. Но обычные люди, обусловленные души, они помещаются в эту тюрьму, в этих телах. И таким образом здесь они проходят разные наказания. Поэтому материальный мир, он необходим. Если бы не было материального мира, как бы мы получили вот это вот наказание, и как бы мы исправились? Материальный мир — это не сон, но он как сон. Почему? В каком смысле? Потому что сегодня материальный мир существует, а завтра он исчезнет. Сегодня вы любите свою жену так сильно, а после чего она умирает. И насколько вам тяжело, насколько... Как вы сильно страдаете? Материальный мир, он не полностью... Он как бы не совсем иллюзия, не на... Но вот в таком плане нужно понимать. То есть он как сон. Во сне очень бедный человек, он, например, он носит, который носит багаж. Очень бедный человек, он однажды он, ему приснился сон, где он женился на очень красивой девушке из очень возвышенной семьи, и он стал там царем практически. И ему в пять нужно было уже на работу идти, его друг пришел, и он его пнул. «Вставай, вставай, нам нужно на работу идти. Ты что, забыл, что ли? У тебя совсем искренности никакой нет». Уже в 5:30 нам на месте нужно быть. Он тогда проснулся, о, Господь мой, и у меня, я видел такой прекрасный сон, я женился, но потом все его свадьба, она, в общем, стала иллюзией. А в Пурушоттам Даме там находится храм Мадхава Махараджа, и там был один браман, он там готовил. И он получал деньги. И по прошествии Радхаятри он запаковывал свои чемоданы. И утром он должен был отправиться назад. И ночью он, в общем, спал.
И внезапно он проснулся и закричал: «Все украдено, все украдено». И кто-то был на веранде, а он спал, не проснулся, а во сне начал кричать. Тогда он, его разбудили: «Что украдено, что украдено? А, все, ну смотри, все на месте». В общем, приснилось его, что, что его обокрали. И в Чагде я давал харикатху очень часто. Там тоже храм Мадхава Госвами Махараджа, там два преданных, они спали. Молодые преданные. Один был в теле, другой был худощав. И один преданный, он на кровати спал, а другой на земле. И ночью один преданный, ему приснился сон, что пришел вор, и преданный, который на кровати спал, он увидел, что призрак явился, привидение. И, в общем, вот этот вот преданный, который на кровати был, он упал на преданного, который спал на земле, на полу. И, в общем, один сказал: «Я поймал вора», а другой сказал: «О, Господи, привидение меня схватило». В общем, они поднялись и, в общем, обнаружили, что они, что там никого не было, ну, кроме них. То есть это сон, он такой реальный, что вы даже не можете осознать, что вы спите. Но мудрецы, они видят материальный мир как сон. Конечно, он существует, материальный мир, да. Но если вы разовьете привязанность к материальному миру, то вам придется страдать. Вам нужно думать таким образом, что... то есть нужно связать все, что находится в этом мире, с Кришна-бхаджаном и использовать все в служении Кришны. То есть таким, такой нам нужно иметь даршан на материальный мир. Когда вы теряете имущество, то вы остаетесь тем же самым человеком. И когда вы богатеете, то тоже ничего в принципе не меняется. Вы остаетесь тем же самым. Бхагаван дает такой пример Удаве. Сердце Гуру Вайшнав как огромный океан. Как мы можем сравнивать сердце чистых преданных? А с чем мы можем сравнить сердце чистых Вайшнав? С огромным океаном. Если вы добавите ведро воды в океан, океан увеличит свой уровень, ну то есть уровень воды поднимется. И если вы возьмете 10 ведер воды из океана, уменьшится уровень океана. Океану без разницы, поэтому сердце Гуру Вайшнава, оно как океан. Вы можете выражать свое почтение Вайшнавам, вы можете оскорблять им, им не важно, вы можете испытать Вайшнавов, проверить их. И вы увидите, что для них ничего не меняется, для них все есть одно и то же. Когда я совершал севу по напечатыванию, ну, то есть на печатанию книг, когда кто-то мне что-то давал, и печатный станок был в Калькутте, и они что-то мне хотели дать, и я сказал, что мне с этим делать, может быть, деньги. То есть кто-то хотел мне заплатить там большие деньги, и я их сказал, отправь их сразу в издание. То есть у меня нет ни карманов, ничего, куда я их положу. То есть я сразу отправлял деньги в издание. Сердце чистых Гуру Вайшнава, оно стабильно. Они не возбуждаются, когда там много почестей им кто-то оказывает. И также они не расстраиваются, когда кто-то их оскорбляет. Бхагаван говорит, что тебе нужно поступать таким образом. И Удава, в общем, он сказал: сначала ты хотел занять меня в карме, потом ты мне сказал вот это. Maya Manurama. You say, Uddhav,
Ты сказал, Удава, то, что ты видишь своими глазами, что ты слышишь своими ушами, все твои органы чувств, все, что они ощущают, чувствуют, это все нестабильно, это все хрупко. Сегодня у тебя это есть, а завтра тебе придется это оставить. Хотите вы этого или нет? Если вы хотите отказаться от этого всего, отречься, то вы отрекетесь. А если вы не хотите, все равно придется отречься. От дома, от детей, все придется оставить. Те, кто разумные, те, кто мудрецы, разумные люди, они понимают, это произойдет обязательно в нашей жизни. Мне придется все оставить. Почему бы мне тогда все не оставить уже в уме? Почему бы мне не развить отрешение, не разорвать привязанности? Потому что это придется так, оставить все. Каждому обязательно придется с этим столкнуться. Лучше это накапливать знания, чтобы разрушить привязанности. Вы одни родились из утробы матери. Когда вы умрете, оставите тело, никто с вами не пойдет вместе. То есть вы пришли сюда одни и уйдете одни. Вы явились в этот мир голыми. У вас ничего не было, вообще ничего, одежды даже не было. И также вам придется и оставить этот мир без ничего. Бхагаван Шри Кришна сказал, ты мне посоветовал следовать пути Гьяна-марги. Но сейчас ты мне говоришь, что мне придется оставить все, что мне нужно оставить все, забыть обо всем. Я поэтому запутался совсем. Сначала ты сказал одно, потом другое, третье, а сейчас ты мне говоришь, что Удава, ты говоришь, посмотри, мир, он нестабилен. И попытайся убрать внимание с нестабильных вещей. И усриджа значит откажись, выброси. Курение запрещено. Не курите. Окей, хорошо, я не могу, я не буду курить. Тогда кто-то может отказаться от курения, но когда ночь закончится, и с утра человек посмотрит на сигареты и захочет покурить. Вы приняли решение. И многие принимают решение, я не буду больше выпивать, я не буду больше пить вино. Но потом, через день, через два, через неделю, люди сразу, ну, немножечко, если я скотча выпью, не проблема. Люди, они не могут поддерживать свое решение. Они обещают, а потом они разрушают, ну, то есть не выполняют обещания. И Брахма, и он также сказал, Прабхупад сказал одной очень важной личности, то есть общество его оценивает как такового, очень важно. То есть он курил очень дорогой табак, то есть он там использовал трубку какую-то с фильтром. Видели вы такие устройства? В Индии короли, они курили такие трубки. Иногда, и там был уголь сухой, табак посыпали, и там был водяной фильтр, и они вот так вот курили. И однажды Прабхупада посоветовал вот этому человеку, почему бы тебе не перестать курить? Ну, вообще это невозможно. И Прабхупада сказал, я возьму за тебя ответственность, возьми весь свой табак и выкини его в Гангу, и на берега Ганги, и пообещай Ганге,
пообещай Кришне: «О, Кришна, я отдаю тебе сейчас свой табак». То есть я тебе, Кришна, я отдаю это тебе искренне, не лицемерно. От всего сердца скажите: «Кришна, я отдаю тебе все, у тебя есть право». Ты только единственная личность, которая может помочь. Тогда Прабхупада сказал, что Кришна даст вам силу преодолеть вот это вот интоксикацию. Но если вы устраиваете спектакль, тогда, конечно же, это не поможет. Прабхупада сказал: предложите все Кришне и предложи все Кришне и возвращайся ко мне. Это моя ответственность. Вайканас Госвами Махарадж, он жевал пан. И однажды Прабхупада на лодке сказал ему: ты выплюнул пан в Сарасвати Нади. Это Сарасвати, мы ей поклоняемся, а ты выплюнул пан. Ты разжевал пан и выплюнул в Сарасвати. Да, на самом деле я совершил огромную ошибку. Тогда он взял свою вот эту вот коробочку с паном и выбросил ее в реку. И он сказал, что с сегодняшнего дня я больше не буду никогда жевать пан. И он никогда не притронулся к пану. И было много таких случаев. Однажды в гору Пурниму, в день горы Пурнимы, Прабхупада давал инициации. Харинам давал инициацию, Харинам и Дикшу. И один мужчина, он еще вчера курил. То есть его, и он встал в очередь, он хотел получить Харинам от Прабхупады, у Прабхупады. А другие преданные, которые они управляли процессом инициации, они его увидели в очереди. Он хотел получить Харинам от Прабхупады, и они тогда на него заругались: «О, глупец, мы тебя видели, ты вчера курил, а сейчас ты что, решил Харинам принять? Убирайся». И этот человек, он заплакал: «Я обещаю, поверьте мне, с сегодняшнего дня я не буду больше курить». И его прогнали, а Прабхупада, он это все услышал. И Прабхупада сказал: «Приведите мне этого человека, я дам ему Харинам». А вчера он всего, а он курил еще. И Прабхупада, он понял, что его обещание, что его вот это вот решение, оно было совершенным. То есть Прабхупада дал ему Харинаму. Он искренний, он больше не будет курить. И с того момента он больше не курил. А мы в жизни, мы даем обещания, а потом их нарушаем. И это признак слабости. И дживы, они естественным образом, они все слабые. Таким образом, Бхагаван сказал, то есть у тебя есть природа, тебе нравится что-то делать, ты не хочешь чего-то делать, тебе что-то хочется слушать, чего-то не хочется слушать, какие-то есть вдохновения у тебя, но ты откажись от всего. Просто прими прибежище у моих лотосных стоп. Знай, что я единственная опора для бесконечных миров. Никто не может сделать такое заявление, кроме Кришны, Гуранги. Для бесконечного множества джив опора одна единственная — это Кришна. Бхагаван Шри Кришна подумал, может быть, Удава испугался. Несколько дней назад я ему рассказал о разных уровнях, о карме, потом я ему поведал о гьяне, а сейчас он в заблуждении находится, ну, в смысле, не в заблуждении, а в таком состоянии. Бхагаван,
И Арджуна, он сказал тоже Кришне, ты много всего столько рассказал, почему бы тебе не сказать что-то одно? Арджуна сказал Кришне, ты столько мне всего много рассказал, и столько описал всего, и я запутался, почему бы тебе не сказать что-то одно? Арджуна такие слова сказал Кришне. И таким образом я получу наивысшее благо. Дай мне один совет, потому что я запутался. И Бхагаван сказал, я тебе дал все вот эти наставления тебе, но будь уверен, это, наверное, Удави, не Арджуне, а Удави Бхагаван сказал, что я тебе дал вот эти все, вот это все знание, потому что я хочу, чтобы ты стал моим представителем на планете. Поэтому, когда кто-то к тебе будет обращаться, чтобы получить наставление, то ты можешь, учитывая его уровень, дать ему правильный совет. То есть, если кто-то обладает каким-то незначительным образованием, ты его не можешь отправить обучаться мастер, ну, то есть докторскую защищать, то есть в зависимости от положения дживы, ты можешь давать им те или иные наставления. Если кто-то пьет вино, я советую этому человеку не, ну, оставить это, не пить больше вино. И, например, я говорю ему, все бесполезно, но если я объясню, хорошо, совершай ягью, после того, как ты предложишь поклонение, то ты можешь, например, выпить вина или даже есть поесть мясо. То есть есть какие-то ограничения, и тогда такой человек, он будет контролируем, и, может быть, он это будет совершать реже. Поэтому в Ведах говорится, совершите эту ягью, сделайте это, сделайте то. И в итоге это все Сиддханта. То есть в любом случае такие люди, они не будут подчиняться. Если вы дадите им финальный совет, они не будут этому подчиняться. И в итоге, то есть, ну, следуя постепенному, ну, как бы повышению, они поймут со временем, что, ну, как бы в чем смысл жизни. То есть поэтому не нужно никого критиковать. Мы не должны критиковать буддистов, мы не должны критиковать христиан, иудеев, мусульман. Мы не должны никого критиковать. Мы должны понимать, хорошо, в зависимости от их положения, они, ну, как-то продвигаются. И если однажды они получат удачу, они смогут понять, как наш Садананда Свами, это вечный спутник Прабхупады. Тем не менее, он показал такие лилы. То есть он был огромным знатоком, то есть знающим. И он давал лекции в Стокгольме, ну, в разных городах мира. И он был профессором очень важным, но он был неудовлетворен. Он, то есть, изучил все религии, христианство, буддизм и так далее. Но когда он получил в руки книгу Шри Кришна Чайтани, написанную Нишиканты Саньялом, и он встретил Ванна Госвами Махарадж, и он тогда понял, все мои проблемы решены. Я искал, как слепой, но сейчас все мои проблемы, они решены. Я хотел получить вот это, и он, в общем, получил полное удовлетворение, то есть его сердце было в покое, успокоился. Он встретился с Прабхупадой, принял прибежище у него, то есть, но все имеет место быть, то есть столько много различий. Я не имею права никого критиковать, почему ты следуешь буддизму. То есть в соответствии с природой, может быть, одним прекрасным днем он, если получит удачу человек, то он заинтересуется чистым служением преданным. И Удава Махарадж, он совсем запутался, он сказал, ты мне столько много всего рассказал, но скажи мне что-то одно. И тогда Бхагаван Шри Кришна, он дал такое наставление, он сказал, ты думаешь, что, отказавшись от всего, отказавшись от вет,
ты будешь наказан. Нет, не думай так. Я беру на себя всю ответственность. Завтра я вам это объясню. Thank you.